Всем добрый день. Николай Валерьевич Субботин, автор проекта «Протоистория». Я правильно представил? Да. О чем я предлагаю поговорить? Поговорить о советских людях в черном. Что я подумал, пока ехал сюда? Я просто извиняюсь, если будет чуть длинное там вступление, у меня просто мысли, я ехал, у меня тут размышления. В принципе, вот то, что в Советском Союзе изучали даже, да, феномен НЛО, это, наверное, не имело никаких перспектив. Почему? Потому что феномен НЛО, по идее, вот если у нас была там дисциплина, которая называется какая-нибудь там психофизика, мы им сказали, вот этот феномен отдаем там психофизикам, они изучают. И они бы чего-нибудь добились. В рамках физики Ньютона изучать как бы феномен НЛО, оно заведомо просто бесперспективно. Это все равно, что сказать, что там профессор Звездочкин в микроскоп смотрел, никаких атомов не видел. Чего вы как бы ерунду говорите? Профессор смотрел. Вот ровно так. То есть перспектив не было. Вторая сложность, которую хочу рассказать. В этом году вышла книга писателя-фантаста красноярского Александра Бушко. И он там, в общем, книга в основном мемуары всякие, где он сообщает о том, что, в общем, как бы хайп газетный, когда еще был, не интернетный, в 90-х они развлекались и зарабатывали, в общем-то, тем, что писали сенсации НЛОшные. И он описывает, что вот это подхватили, вот то подхватили, говорит, мы же вот даже там пишем, там как бы он условно говорит, что названия на испанском там звучали как «Деревня дураков», там еще что-нибудь, говорит, и все равно типа вот это попало куда-то, там потом это стиражировано, растиражировано, перетиражировано, и все бы было хорошо в этой истории. То есть я вот сейчас сразу говорю, что я заведомо отношусь ко всем историям про НЛО. Изначально это все произведение Александра Бушкова, а потом надо доказывать вот презумпция виновности, да. Но это все бы было хорошо, если бы не было достаточно большого числа достаточно серьезных свидетельств. И, по сути, там, я насколько понимаю, есть целая служба в Советском Союзе. Мы, если будем общаться, я попробую потом рассказать, что вот меня еще не то чтобы смущает, а наоборот подтолкнуло к тому, что давайте поговорим типа серьезно об этом, вот типа оно там что на самом деле. Ну вот как-то так, вот такое вступление. Дмитрий, мы вот сейчас начали разговаривать, и вы упомянули, что вы сами недавно видели что-то необычное в ней, буквально пару месяцев назад. Что это было? Извините, я уже начинаю перебрать. Я сразу сначала расскажу, то есть почему я был НЛО, являлся там всю жизнь там НЛО-скептиком, я первый раз НЛО увидел в 12 лет. Вот такая вот светящаяся штука, она вот так мгновенно улетала, вот прям в точку превращалась, и мгновенно прилетала. Мне это было 12 лет, я так с ранцем шел, пока я дошел, это башенный кран в ночную смену, во вторую, у него лампа же под стрелой, то есть он вот работает, а у него вот эта вот летающая тарелка светящаяся вот так летает. Только-только в газетах появились сообщения об НЛО, и я прям так с открытым ртом вот так и шел, пока до крана не дошел. Нет, на самом деле пару месяцев назад в муромских лесах, только я сразу говорю, что мне никакие гуманоиды из тарелки руками не махали. Вот то, что входит в понятие НЛО, неопознанный, вот именно это и было, неопознанный. Нельзя идентифицировать никак. Мы там взрослые люди, у нас сознание надо сразу так, типа самолет. Не самолет, это не это. То есть это в течение 10 минут, 7 минут. Вот звезды, они же определенный размер имеют, примерно раз в 5-10 больше, чем звезда, она вспыхивает на куске неба, делает вот такую траекторию очень быструю, совершенно непонятную. То есть это точно вот не этим снизу делали, это глухая деревня, там 3 дома и никаких огней. Не лазером баловались, условно говоря. Да это нельзя спутать, это нельзя это на небо спроецировать, в общем, я все-таки говорю, я там взрослый человек, вот, то есть недолго, 7 минут, вот появляются такие объекты, делают кривые траектории абсолютно разные, вот так летают, так вот по какой-то еще, вот, и очень яркие, то есть самолеты там летают, их слышно, то есть, и самолеты так не летают по кривым этим, вот и все, я как бы никакого, я просто говорю, что это именно неопознанный, я не могу его ни к чему приклеить, что это такое, потому что там скорость очень быстрая, прям вот буквально как я вот нарисовал. Ну да, на самом деле, правильно вы сказали, много произведений, связанных с НЛО, особенно с 1989 года. Помнишь, до 1989 года был запрет главлита вообще на публикацию чего-либо аномального. Как раз Мигулин это курировал. И в 1989 году, когда уже в Союзе начали происходить определенные перемены, запрет сняли. И вот первая как раз публикация, которая, наверное, прорвала вот этот вот шквал всего аномального, после чего, наверное, Бушков, кстати, начал тоже писать, это была публикация в Рижской газете «Советская молодежь» Паши Мухартова «Эмский треугольник. Чужие здесь не ходят». Вот после этого все безобразие началось. Все было хорошо
Кстати, правильно сказали, я журналистикой уж 30 лет занимаюсь, и мы вот на волне вот этого хайпа в 90-е годы тоже много интересных статей написали. До сих пор одна ходит, раскрою тайну. Один из наших материалов, который мы писали для газеты «Ступени», назывался «Город, летящий в космосе». До сих пор его тиражируют, он каждый год обрастает новыми историями, но это тоже, в общем, была, что называется, на потребу статья. Но сегодня я предлагаю серьезно поговорить, вот как раз принес документы, потому что на самом деле тема НЛО и вообще всего того, что над нами летает, занимаются, наверное, уже не одну даже сотню лет. Ведь всегда с человеком рядом происходили какие-то явления непонятные. Раньше их называли ангелами, раньше называли какими-то там небесными явлениями. А потом, когда появились технические средства фиксации, начали понимать, что что-то у нас над нами летает не то. И в первую очередь, самый-то главный бум, наверное, именно с точки зрения военных и науки, начался где-то в начале 40-х годов, когда начали разрабатывать эти ядерные проекты, когда мир после Второй мировой войны перешел в стадию холодной войны, и все вот эти вот явления, связанные с фиксацией чего-то летающего, начали вызывать у военных и разведки вполне утилитарный интерес. А не является ли вот то, что мы наблюдаем, какими-то перспективными средствами доставки определенного оружия на территорию противника? Мы сегодня в первую очередь, конечно, поговорим о проекте «Сетка», тем, чем занимались в СССР, документов тут много, но темой этой начали в первую очередь американцы заниматься. В 1947 году, когда над одним из штатов произошло наблюдение 7 летающих неких дисков. Это как раз которые долетели до Белого дома? Нет, это немножко другая история. Там... А можно я перебью? Да, конечно. Просто у этой истории про Белый дом у нее есть продолжение, которое вот буквально там, в прошлом году появилось. Одна из исследовательниц, у них, по-моему, так и не приняли, они научную статью абсолютно написали, потому что они взяли снимки звездного неба за разные годы. И они увидели приближение, там, не помню, по-моему, 7 объектов как раз вот в этот год, который абсолютно пересекается с появлением НЛО над Белым домом, как приближающихся откуда-то. То есть объяснение, я сейчас не говорю, что после того, не вследствие того, там надо типа скептично и критично, но она говорит, я другого объяснения этому не могу найти. Вот вам снимки звездного неба, вот эти объекты есть, вот они приближаются. Через какой-то период времени мы читаем в новостях. Но она при этом-то сразу сказала, что началось вот просто вот все это никто никуда не принимает и признавать не собирается. Ну да, таких случаев много было. Так вот, опять же, возвращаясь, у американцев, наверное, во-первых, вот этот проект появился, систематизированное наблюдение и фиксация НЛО, назывался проект «Голубая книга», Blue Book. То есть, у них была задача просто фиксировать все, что наблюдали. Вы, Дмитрий, что-то сказать хотели, по-моему, да? У меня есть одна лекция про НЛО, я никогда туда глубоко не погружался, но из того, что я погружался, я помню, что проект «Голубая книга» – это, собственно, прикрытие панели Робертсона. Ну, то есть, она изначально фейковая. Ну, на самом деле, там и проект «Знак», он тоже, вот этот СИГН, проект «Знак» у них, он тоже определенные задачи выполнял. Мы, кстати, об этом поговорим, потому что действительно некоторые события, связанные с НЛО, создавались именно военными для создания определенных инцидентов, так скажем. Мне про это рассказывал Алексей Юрьевич Савин, он как раз в свое время возглавлял часть 10.003, и они помимо того, что готовили, пытались готовить военных экстрасенсов, про это много написано, это можно посмотреть. Да, мы пока про НЛО. Да, так вот у них там как раз случай был, у них вот эти дамы-экстрасенсы, с которыми я тоже общался, они пытались выйти на контакт с неким внешним высшим разумом, как они называли. Да, действительно, что-то у них происходило. Так вот, Савин как раз рассказывал, что они иногда специально создавали вот такие ситуации для того, чтобы посмотреть, а как отреагируют там американцы, еще кто-то. Были такие случаи. Но если мы сегодня говорим конкретно про то, чем занимались у нас, в 1978 году, после вполне себе интересных и известных событий, которые получили название «Петрозаводский феномен». Можно там напомнить, за поездом он как бы тянулся, Нет, не все же знают. Петрозаводский феномен – это вполне себе достаточно рядовая история запуска военного спутника серии «Космос», которая наблюдалась жителями Петрозаводска. Когда космический спутник запускается и отделяется вторая ступень, возникает при определенных условиях атмосферы очень красивое явление, такая как медуза появляется, такой хвост красивый. Ага. Те, кто вот видел запуски, прекрасно понимают, что это такое. Все было бы хорошо, но не получило бы это событие такой огласки, если бы буквально за сутки до этого не происходили очень странные наблюдения шаров каких-то непонятных. И после того, как начали заниматься расследованием, потому что поступило много сообщений, что мы наблюдаем. Военные-то знают, что спутник «Космос» запустили, но вот именно наблюдения, связанные с чем-то другим, привели к тому, что
военные начали заниматься изучением данного феномена. И что было интересно, есть такой отчет нашего астронома Гинделиса, который вот как раз уже по факту всех вот этих событий, наблюдений писал отчет. В некоторых домах, которые были расположены вот именно в сторону наблюдаемого объекта, в окнах образовались какие-то микроотверстия, как будто оплавленные. Причем я отчет видел и самый первый, который писал Гинделис, и тот, который был уже поправлен, потому что вот эти вот фрагменты стекол брали на анализ, и первая экспертиза показала, что они якобы были поражены каким-то непонятным лучевым оружием. Все это, конечно, интересно. Это предыстория. Там много мистики, там много непонятного, и понятного в том числе, она стала уже легендами, но, тем не менее, вот этот случай привел к тому, что товарищи военные решили начать сбор систематической информации, потому что и до этого наблюдались странные объекты. И было принято решение, а давайте мы создадим специальную комиссию во главе с представителями Академии наук и военными, будем смотреть, а что же летает в небе, опять же, то, чем озабачивались американцы, не является ли это каким-то условным противником. И так появился проект «Сетка». Причем он был в двух вариантах. «Сетка МО» – это Министерство обороны, чисто армейская тема, и «Сетка Н» – Академия наук. По войсковым частям было разослано специальная директива, то есть как наблюдать, как фиксировать, если есть возможность фиксировать там, радиолокационными средствами, другими доступными приборами. И все эти данные отправляют с НИИ-22 в Мытищах. Полковник Плаксин там как раз руководил сбором, анализом информации. А со стороны ученых, если происходили действительно какие-то непонятные феномены, ну, там, или объект летает там, с совершенно непонятной, необычной скоростью, меняет траекторию, или происходит якобы посадка объекта, надо выехать, провести замеры. Вот это уже занимались конкретно ученые. На самом деле, все эти документы стали доступны достаточно, наверное, случайно. В 1991 году, а проект существовал с 1978 по 1991, и вот как раз, когда в стране происходили определенные известные всем события 1991 года, проект был закрыт. И часть вот этого архива была именно часть военного архива с самыми, наверное, интересными наблюдениями. Вот нашим зрителям покажем тут некоторые случаи именно воздействия на военную, авиационную и, скажем так, можете, Дмитрий, посмотреть, тем более для вас, мне кажется, это будет интересно. Какие случаи были официально зафиксированы сеткой? То есть их всего было от 1000 до 1200 достоверных случаев, в том числе крушение самолетов МиГ-21 на аэродроме в Борисоглебске. Апрель 1984 года. Парк боевых самолетов выполнял учебный полет. В какой-то момент на экранах появился НЛО. Оба самолета одновременно заглохли, стали падать. Пилоты катапультировались. Через год на аэродроме произошел аналогичный случай. События в Прикарпатской дивизии РВСН, октябрь 1982 года. Несколько военнослужащих подали официальные рапорта о том, что наблюдали огни в небе над местом, где базировалась часть. Один из офицеров видел объект ближе и описывает как классическую летающую тарелку. А я можно скажу, здесь смотрите. У них датировка начинается с 82 года, с 80-го, давайте, с 80-го зачитаю тогда. Свидетельство экипажа судна Виктор Бугаев, сентябрь 80-го года. Все 20 членов экипажа во главе с капитаном были свидетели аномального явление. 2 сигарообразных аппарата некоторое время летали рядом с судном на высоте около 3 километров. Скорость движения была огромная, аппараты не издавали никаких звуков, у них отсутствовал инверсионный след. О происшествии было немедленно доложено руководство. Ну и так далее. А их нет смысла перечислять. Тут как бы видели объект, там конусообразный объект формы. Их действительно разные видят. Но в 80-м году, я вот просто сейчас рассказываю статью, которая изначально, как и все, как и говорю, любое свидетельство читаем, то есть изначально даем ему статус, то есть это рассказ Александра Бушкова. Рассказ Александра Бушкова о том, что в Свердловске в 80-м году падает объект. Он очень подробный, я его когда-то читал там с номерами, фамилиями воинских частей, я еще удивился, что там номера воинских частей, то есть это секретная информация. Это все появляется тоже в 90-х. Там участником становится Ельцин, то есть потому что он был в Свердловске в тот момент, и, собственно, там по партийной линии они были посвящены в это дело. Якобы он называл даже эту историю там золотым дном, что типа оттуда будет там столько поднято. То, что вы видите, это всего лишь короткий ознакомительный фрагмент. Полную версию вы можете посмотреть, оформив подписку у нас на сайте. Напоминаем вам, что по-прежнему возможна подписка из-за рубежа. Подписывайтесь и смотрите полные видео без цензуры и рекламы на сайте nday.club.